безграничный, в милости великий, властелин бесчисленных миров. Чем могу воздать тебе, владыка, за твою заботу и любовь? Пред тобой в торжественном параде проплывают солнце и луна. Не твои ль созвездия мириады рассыпает властная рука? С чем могу явиться, безначальный, для уплаты долга пред тобой? Бедный раб я сей земли печальной, утомленный жизненной борьбой. Слишком скуден дар мой пред тобою. Если б за твой мир и благодать смог бы я, чем в жизни обладаю, хоть частицу долга оправдать. Беден я, и с пламенной мольбою лишь могу из скорбных моих глаз уронить смиренье пред тобою огневой, сверкающий алмаз. Океан греховного сознания я хочу излить тебе в тиши и вложить в те капли раскаяния тайники рыдающей души. Помоги мучительное бремя у креста заветного сложить и слезами раны в умиленье пригвожденных ног твоих омыть. Из пучины зла своей рукою извлеки меня и оживи, чтоб навеки утонуть душою в океане Божией любви. Аминь.